Собираешься в глэмпинг, забудь про палатку и спальник на земле. Глэмпинг — это кемпинг с комфортом. Живешь в уютном домике или юрте, спишь на нормальной кровати, готовишь на полноценной плите. При этом ты весь день на природе рыбачишь, ходишь в походы, дышишь свежим воздухом. Не нужно мучиться с установкой палатки и мерзнуть ночью. Вся республика в одном каталоге. Адреса, контакты и фото всех глэмпингов смотри в шапке профиля. Выбирай место по душе и бронируй прямо сейчас. Активный отдых на природе может быть комфортным.